Ваши суставы скрипят, трутся, хрустят, причиняя боль и дискомфорт. Вы ощущаете, как они словно выворачиваются, ограничивая вашу подвижность. Многие из нас сталкиваются с подобными проблемами и прекрасно понимают, о чем идет речь. Речь идет о ваших суставах, страдающих от недостатка гиалуроновой кислоты и хондротина. Именно этот дефицит лежит в основе многих проблем с суставами. Гиалуроновая кислота является ключевым компонентом синовиальной жидкости, заполняющей межсуставное пространство. Она обеспечивает амортизацию и смазку, предотвращая трение и износ суставных поверхностей. Восстановление уровня синовиальной жидкости с помощью гиалуроновой кислоты и хондротина может облегчить боль и воспаление, а также способствовать регенерации хрящевой ткани. Эти компоненты помогают справиться с артрозом первой, второй и даже третьей степени. Если вы хотите больше узнать о том, как улучшить здоровье в ваших суставах, напишите в комментариях «Хочу».